Болеть нельзя, ни в коем случае. Поэтому... Я ты потому что пока горячего я не выпила, в горячей ванне не полежал, я что-то себя выучил. Да, таблетки еще нужно. Какие-то антибиотики, амезон хотя бы возьми. Я взял с собой таблетки. Mm Хорошо, давай соберем статистику. Мы будем сегодня давать по поводу... Так, ну, с вторник. А ты мне озвучь статистику по понедельнику. У тебя там было запланировано... По понедельнику. Там было пять звонков у меня. Давай, сними-ка, диктуй мне пять звонков. Поехал, сними-ка, Так. Пять а... звонков было до второй встречи. Так. Две рекомендации. А, первая не состоялась? Первая не состоялась. И союзная должна была быть, тоже не была? Тоже не была. Угу. По второй встрече продажи нет? пока ничего у нас не светится. Вы думаете, я бы промолчал? Так, а что с этой встречей? встречи? Это с кем была вторая встреча? Отвернулись. Я отчет. то с кем была вторая встреча? Ну, вторая встреча была с этим чипажником. Это кто? Я не помню, кто это зовут Александр. <долларов> угу. Ну, человек думает, тяжело, подвинуть не удалось, пока не денег нет. Говорю, ну, думай, надо, не надо. Итак, вчера набивал встречи тот, с одним депутатом, я по его республикам бы я договаривался. вторник я выходной, ты вообще не работаешь? Вторник, да. Я только делал по и вижу, что не получается ничего. Да, а по вчерашнему дню 13 рекомендаций, 5 звонков. 5 звонков, 13 рекомендаций. А 13 рекомендаций у кого взял? 13. 13. 13 я написала, супер. Рассказывай, у кого взял столько, делись. Ну, это по Наталье, что до сих пор не копировала что все планирует. У которой и документы постоянно да, отсутствуют. Да, да. А где же документы? Вот она понимает необходимость, а, спрашивает, а как там моя беспайка. говорит, ты знаешь, Наташа, ты тогда к концу месяца не успела с документами, и mm -hmm. документы ушли, новых 10 набрать. Я говорю, ну, блин, не могу, я, скорее всего, отдам а тебе деньги. Mm -hmm. Или говорю, помогай, у кого-то есть дети, mm -hmm. давай Ну, давайте. Говорю, mm -hmm. Там кто-то сегодня на бутылках. Человек. Это семейная, с детками. Да, да. Ну, она давала только семейное с детками. Говорит, mm -hmm. в основном почти все знают, что я купила защиту ребенка. Вот mm -hmm. ну, и второму хочу купить то... на да. кабину. Да, будет не тяжело. Так, когда она планирует покупать? Тяжело сказать. А в чем за ну, я все Решение все... принято? Я... Да? да, да. Так, Завоска, почему не предлагаете? первое, что что-то с документами, а второе, что-то с деньгами. Не хватает 3000? И... А я а так понимаю, какой что, что документы все-таки это второстепенные, что это не хватает. А на какой из нас хочет делать? Она на одного хотела активно, а на другого активно. На ребенка активно? Да. Так, просто, может там актив да, лучше на ней? 17 лет. Хочет ну, защитить детей? Ну. Один там больше двигается, а другой постоянно куда-то попадает. Угу. Так мы по не защитим его по травматизму, только через год. Вот она же не он хотела купить как бы, быстрее угу. начала. Я предупреждал ей, я вот это. По быстрее там не получается. Пока не получается. Присылал, ну, да? собирайте, давайте 10 человек да, отправляйте достаточно, ты Собираю. Собираю. Так, хорошо, Наталья дала тебе 13 рекомендаций. Ты уже можешь разработать, разрабатывать как центр влияния. У нее, так понимаю, большая клиентская база, да. И она может быть хорошим центром влияния. Какие планы у тебя на сегодня? У меня сегодня пока на первое на второе. А встречи так и не было нормальных? ну, показать не могу не первую, 13 рекомендаций. Но ну, у тебя была первая, у тебя была встреча по взятию рекомендаций. Поэтому мы пишем, что одна первая она была, но эта встреча по взятию рекомендаций была. Поэтому да. Ты же встречался с человеком, встречался, общался, ну, вот, и брал рекомендации. Поэтому одна первая по взятию рекомендаций. 13 рекомендаций ты взял. А по рекрутингу из этого количества людей да. посмотреть, там, да, она да, давала какую-то да, характеристику каждого? Да, да, давала там, угу. давала, там, вот просто... Чем там, занимаются там, люди, спрашивала? Да, ну, все парк, работающие. Парк, все работающие. Uh -huh. Она говорит, я тебе даю тех, кто может купить программу. Uh -huh. Ну, по ничего, говорит, ты больше не будешь у них уже спрашивать, если ты денег. Так, на сегодня у тебя одна первая, одна вторая, вторая стен, вторая будет Ну, вторая с человеком, расчеты делал. Вот, сразу заполняй вот этот отчет и тогда тебе будет проще. Так, это с новой встречи? Ну, это была встреча две недели назад с человеком. Ee, что продаёте? Сегодня приезжает актив. Актив, да. Мама у меня была от рака. А у неё нету. Я у неё нету, а там девушка. У меня есть, я привезла слайд несколько слайдов из вчерашних презентаций выбрала то, что могу как бы показать даже вам. Там есть по пенсионной реформе некоторые сравнительные цифры. Вот я сейчас открою на флешке этот слайд. Вот, мы его официарим, и можно использовать информацию по пенсионному обеспечению ситуация, насколько сегодня уже солидарная система выжила из себя, насколько она уже сегодня, ну, в принципе, Украина единственная страна, где еще тут осталась солидарная система. Вот. Поэтому есть некоторые цифры, которыми можно оперировать. Да, да, сейчас вот да. Сейчас посмотрим. Да. Так, звонки ты мне не звучат. Здесь звонков. Будешь делать здесь и звонков пять да, рекомендаций рассчитываю. Пять рекомендаций. Так, Володь, э, один, рекрутинг. один рекрутинг. Я пойду, с тобой, никогда не выбываем. Володь, будет сейчас ни промоушен по активности. Будет классный брендовый подарок, но нужно увеличить активность. Кто будет проводить три встречи в день до конца месяца, то получит классный портфель брендовой компании. Я их привезла, поэтому по окончании периода можно будет получить классный портфель. И 3 декабря, не забывая, что у нас в городе Киеве обучение, семинар. Типа я язык, выставка». Допуском к семинару есть продажи октябрь-ноябрь четырех продуктов уже два есть, в чем лайфхак, два лайка, как минимум на протяжении этого месяца. То есть можно посещать всем, но кто вот, у кого не будет таких результатов, то, в принципе, компания оплачивать дорогу не будет. Это за свой счет. Но посетить, наверное, есть возможность. Так что э, настраивать э, ну это один из аргументов. Э, попадешь э, ну как бы бесплатно на этот семинар, а второе у тебя же, мы с тобой э, посчитали, сколько тебе надо денег в этом месяце заработать. Есть определенная конкретная цель, которую планируешь достичь, вот и нужны доходы. Доходы, они просто так с неба к нам не приходят, да, нужно работать. Поэтому одна из, один из ключевых таких факторов, которые влияют на продажи, на количество продаж, это количество встреч. Анализируя вот последний, предпоследний период работы, нужно увеличить активность, если у тебя будет по три встречи в день, у тебя будет хороший результат. У тебя одна-две вот так вот получается. Именно поэтому оно не то количество выстреливается в месяц. В прошлом месяце было две продажи, но если было бы больше встреч, нам бы могло быть три четыре продажи. Потому что ты уже профессионал, ты уже умеешь правильно проводить встречи, ты в системе, ты постоянно участвуешь, и в планерках, и в семинарах, и самообучением занимаешься. То есть у тебя это уже все налажено, нужно только увеличить активность. Просто сесть и вот если я пока не назначу 3-4 встречи, вот от телефона не отхожу. Делаю звонки, назначаю встречи. Поставь себе эту задачу и подниму планку по активности. У тебя все получится. И будет больше количества партнеров. Хорошо, окей, Володь, моя помощь тебе сегодня по поводу организации второй встречи не нужна. Я хотела бы полевой все-таки, но уже, наверное, не на этой неделе, а на следующей неделе с понедельника буквально. Сейчас я буду читать по сети, у меня еще заходит человечек и семинар завтра по поводу нового продукта. Поэтому вставить будет сложно где-то. Это если сегодня, вот в первой половине дня у тебя есть где-то встреча. Семинар у нас, да? Да, семинар вот на доске прописан 15 лет. Новый продукт, ТАСС Инвест. Новый продукт буду презентовать, который будете продавать уже. Алло. Да. Так, хорошо.